А правда, мы все же немножко похожи. И ты не влюблен. Да и я вроде тоже. С другими людьми эту жизнь коротая. И ты не страдаешь, и я не страдаю. Это уж точно не ваша забота. Кто будет встречать меня после работы? И мне наплевать, нет ни злости, ни гнева на бабочек этих твоих однодневок. Но знаешь, всегда с небольшим интервалом они уходили, а я оставалась. Я просто была, просто есть, без подвоха. Когда тебе грустно, когда тебе плохо и больно, когда ненавидящая жалость, ты просишь, чтоб я твою руку держал. Холодный февраль и метель за окошком. Я грею ладонь твою в теплых ладошках. Стихают за окнами снежные стаи. И ночь отступает, и боль отступает. Застывшее утро выходит из комы. А мне твои руки до боли знакомы, до кончиков пальцев, до синих прожилок. А может, и к лучшему, что не сложилось, что сердце спокойно и разум на стреме, что мне не присвоен порядковый номер, не мать, ни жена, ни сестра, ни подруга. Я просто тихонько держу твою руку.